читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Альтшулер Александр Борисович. 20 век. СССР. Израиль. Грусть и отчаяние сплелись в цветах, а тебя все нет. Лето в море ушло, а тебя все нет. Жизнь прошла, а тебя все нет. Кто мне ответит, где же ты? Летает по миру кузнечик, а тебя все нет. И море уходит за горизонт, а тебя все нет. Гуси кричат с утратой, а тебя все нет. Небо в облаках оделось, а тебя все нет. Жизнь уже не возвращается, а тебя все нет. Поезд приходит, встречает его на перроне, а тебя все нет. Кто-то кого-то любит, а тебя все нет. Мы канули в неизвестность, а тебя все нет. И ты придешь, хотя яблони осыплют цвет, и ты не придешь, хотя в шумном разговоре липы забыли себя. И уплывая в другое течение, и не в течение, а запах внутреннего хлеба в окне, в огне без остатка схватится белым с черным и завязнет цветком, испепеляя пространство. И живое скрутится в норы, и засыпанное снегом не тронется горизонтом каплей жизни и лишь расскажет о своем, приближая отдаленность морской прогулкой по отражениям. Еще 5 фраз, 5 ударов, 5 смыслов, 5 связок, 5 завуалированных откровений, 5 эстафет, 5 подобий, 5 раскинутых знаков, 5 пейзажей, 5 и более времен года, в одном диалоге 5 ожиданий, 5 молчаний по 5 поводам и 5 признаков одного и того же, 6 смыслов в 5, 7 смыслов в 6, отказ от второстепенности, прыжок в никуда, очередь потомства, пропуск, отчаливание к неизвестному, признаки слов, обратная словесность. Однажды в грязной забегаловке мы вкушали дары неба, 2 питы с мясом и без, и открывали туборг, пенящийся в пластиковом стакане, и сон мутной рукой смывал дорогу и лица, и из этих пенящихся пузырей ничего не родилось, и лишь неосознанное без желаний продолжение в плотный туман, но солнце вытряхивало нас, как пыльное одеяло. И дальше, несмотря ни на что, продолжение без желания создать, а только подчиняться туману в себе и в подобных, хотя и неизвестно явленных всех по своим местам. Где,
коридор сомнения узок, под насыпью на утреннем песке ты родила трех спелых уток, любимых в славе и тоске. Ты родила богатыря без ног, с руками волкодава, и там, где все живое пьяно, он скрылся, будто проходя. И, навевая сны лесов, дохою плечи окатив, он был, как будто невесом, но все заполнил, как мотив во глубине ее весной.